Старела мазя много лет, мой сердце на нет и нет. Можно все подождать, потому что верить, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война. Много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, кто в земле лежит. Сколько страдальное село, мать, как без узор не пришло. За село прислали по весне, фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стал, и мал. Кто опоздал войну, кто не знал. Перегорки памяти леской, развивалось небо старикой. Трудно было это вспоминать, друг, цыкана, сын глянул на мать. Мать знала сына тот же миг, и понесся материнский крик. Алексей! Алешенька, сынок! Словно сына я услышать мог. Вон рванулся и страшная боль. Стала мать прикрыть его с собой. Все боялась, вдруг он упадет. Муж в годы, час вперед. Алексей, отвечает за мельки. Алексей, простите, да беги. Кадыш не имелся, сын остался жить. Протянуть, а сына повторить. И вот опять, вот так он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. Алексей, Алешенька, сынок. Словно сын ее услышать мог. Дома еще чудилось кино, еще ждала, вот-вот, в окно. Ведь сидит тревожной тишины, постучился сын с войны.